Как-то я наткнулась на одну статью, в которой вспоминали ученые о том, как в советское время относились к этому явлению. То есть там было написано так: если ваш ребенок ходит бледный, потерян, С мозолями на руках. постоянно закрывается, соответственно, где-то там в уединении в ванной комнате, не реагирует на какие-то естественные вопросы и так далее, то вам, как родителям, следует задуматься о том, обеспокоиться, что, скорее всего, он мастурбирует. То есть в советское время это считалось опасным занятием. Почему? Потому что реально такие дети показывали плохие результаты, они были не собранные, они были невнимательные, они были рассеянные, как я еще раз повторюсь, бледные, то есть налицо была потеря жизненных сил. И поэтому в советское время, соответственно, принимались разные меры, просветительские в эту сторону, ну, запретительные какие-то даже в качестве воспитания. И считалось это чем-то зазорным и, так сказать, непотребным, да? Что мы видим сейчас? Да. Да. А сейчас мы видим реально неприкрытую пропаганду анонизма. Мы видим в медиапространстве людей, селебрити, которые начинают в своих интервью постоянно открыто обсуждать, сколько они анонируют, как они анонируют, где они анонируют, на кого они анонируют. И ты понимаешь, что происходит невероятная популяризация данного явления. Ну, то есть, и ты начинаешь, когда столько будешь это смотреть, ты сам того не заметишь, как ты начнешь совершенно естественно к этому относиться. И со своими друзьями, естественно, будут все люди это начнут обсуждать. Поэтому, конечно, мы не могли не поднять эту тему, я считаю. Да, мы не могли не поднять эту тему, потому что с ней тоже нужно разобраться, да, по-настоящему и сказать, да, во всяком случае, что и что в действительности. Да. Ну, на что здесь можно опираться? Я бы лично начала опираться в своих, так сказать, утверждениях на очень широко сейчас распространенную в сетях, широко пропагандируемую даосскую йогу. Очень интересная вещь. То есть из даосской йоги извлекаются какие-то, значит, сексуальные техники и преподносится это таким образом, что если вы их используете, значит, тем или иным образом, то вы можете стать, ну, даосом. Да? Ну, я не знаю, наши зрители понимают ли о том, что такое даос, но что-то такое сверхчеловеческое. Да? То есть, по сути дела, ты, значит, занимаешься саморазвитием, самосовершенствованием таким образом. И, соответственно, значит, твои возможности как человека возрастают. Вот так ли это? Так ли это? На самом деле, как мне кажется, вся эта, в кавычках, даосская йога, которая преподается очень широко в сетях, это, скорее всего, просто-напросто коммерция, которая раскручивает людей по их желаниям и по желанию, просто сексуальному желанию, по желанию испытать что-то особенное, да, или приобщить себя к какому-то чему-то духовному. И таким образом заманивает людей в определенные сообщества и так далее, раскручивают эту тему, зарабатывают на этом деньги и, собственно говоря, вводят людей в заблуждение. Потому что если мы возьмем с вами даосские трактаты и почитаем их, то мы с вами увидим, что как раз-таки растрата семени считается чуть ли не преступлением, потому что это и есть та жизненная сила, это и есть тот энергетический сгусток, за счет которого, собственно говоря, человек и живет. Мы представим себе
семя, да, что это такое? Это то, из чего, по сути дела, воспроизводится человек, понимаете, себе подобный. То есть вы можете представить, сколько туда заложено энергии, сколько туда заложено силы, какова мощь этой субстанции. И нам предлагают сегодня повально, чтобы мы эту силу, мощь и эту энергию просто сливали в унитаз. Просто если человек мыслит логично, он уже должен задать себе вопрос. Это странно. Это очень странно. Оно как-то не соотносится одно с другим. Но из-за того, что информации этой много, из-за того, что эта информация это преобладает, человечество склонно поддаваться тому или иному информационному потоку, да? И если ты начинаешь этим заниматься и подсаживаешься на это, то ты тем более становишься орудием информации, ты уже не можешь сам задавать логичные вопросы на те или иные явления и отвечать на них. Вообще к пороку поддаться очень легко, на самом деле. То есть не нужно очень много информации получить в свой мозг, чтобы начать это действительно настолько легко, делать то, что тебе предлагают. Это как я один из примеров приведу моего детства. Я в детстве начал очень-очень рано курить. Я начал курить в 6 лет. В 6 лет. Ну, ты меня удивишь. Да. И курил я, вплоть до, наверное, 16-15 лет. Да, где-то так. И 14, не важно. Да, ты бросил что-то где-то, примерно наверное, так. Где-то так, 15 я бросил. То есть надо представить. И я все время задавался, почему даже в тот момент, когда я бросил, и даже уже после того, как я получил серьезный положительный опыт не курения, и вообще как мое тело чувствует себя не куря, я все время находил в своей голове какие-то нотки положительного отношения к этому. Я все время думаю, все время я как-то если быть честным, за взгляду, я понимаю, что как-то почему-то мой ум смотрит на это как на что-то крутое. И я начал каждый раз копать и думать, откуда, тем более у 6-летнего ребенка, я тогда это уже помню, что я все время я чувствовал именно, что это круто, что это здорово. И я понял, я просто проводил тонны времени за телевизором, за просмотрами тех самых фильмов 90-х годов. А если мы их вспомним, практически все супергерои того времени, они курили. В кадре. Все сигаретами. То есть это крутой парень в очках, в кожаной куртке, он курит, он решает проблемы, он достигает каких-то там, высот и так далее. И все время это сигарета. То есть вот оно. То я смотрел, и сам того не заметил, я уже 6-летний ребенок, что мы там соображаем. Я на инстинктивном уровне я начал подбирать за взрослыми и докуривать бычки. То же самое, очевидно, да. Так работает информация. Очевидно, будет то же самое с будущим поколением, с нынешним поколением, да и просто с взрослыми людьми, которые сейчас, возможно, даже, может быть, не подвержены такому пороку, потому что, правильно Саманта говорит, в старые времена абсолютно не было этой информации, была абсолютно противоположная информация. Информация была, что это позорно, что мужчина должен почему-то удовлетворить себя сам. Кстати, женщина И женщина, естественно, да. Извини, что я... Конечно. Просто мы говорим о семени, и поэтому, конечно, это больше к мужчине. И понятное дело, что действительно мужчины, как ни странно, все равно в большем процентном соотношении действительно подвержены этому пороку. Возможно, это так, но и когда мы говорим о женщинах, то здесь то же самое, когда женщина испытывает бесконечный оргазм самоудовлетворяясь, то есть здесь получается так, что она точно так выплескивает эту энергию, можно сказать, в никуда. Точно так. Да, и эта же самая энергия, это та самая энергия, которая является творческой энергией, которая делает человека лучше, если он ее не тратит. Вот о чем разговор. Да. Возможно, это немножечко действительно для современных людей может звучать шокирующе, но на самом деле все обстоит с точностью наоборот. Да, я прям предлагаю
четко и ясно вот открыть такую сейчас отдельную значит, статью нашего разговора, как вред анонизма. Прям вот четко и ясно их как-то перечислить, потому что, мне кажется, в пространстве информационном интернета, да и уже телевидения, мне кажется, и всего остального, и музыки, и кинематографа, чаще всего преобладает как раз-таки информация, что это полезно, что это, значит, здорово, что это прекрасно, что, ну, самое главное, это вот все же, да, действительно полезно для здоровья, вот это я чаще всего встречаю. Это вот просто даже от урологов, то есть от ну, профессионалов, которые, не знаю, учились по медицине и так далее, они уже настолько извращены, опять же, информацией зарубежных статей, зарубежных различных там научных каких-то якобы такая там исследований, которые абсолютно, я неизвестно, уверен, кто это исследует. Никто там не исследует да, ничего. Это 100% направлено на то, чтобы масса деградировала. Так, а вот это... у меня вопрос. Вот. А для чего масса должна деградировать? Вот давайте подумаем. Так вот, я и говорю, что мы сейчас давайте перечислим сначала вред анонизма, и мы как раз таки выйдем, и вырисуется вот эта картина человека, то есть который занимается на постоянной основе мастурбацией, которого в конечном итоге хочет превратить как бы западная пропаганда, на мой взгляд. Вот так. А почему она хочет, кстати говоря, превратить, ну, скажем, нас, человечество, вот в такую какую-то биомассу? В первую очередь, как мне кажется, потому что это коммерция. Да, понимаете? конечно. Ну, это порнография, о чем мы будем говорить. То есть это самая мощнейшая индустрия. Второе, это секс-шопы бесконечные. То есть это там, где куется доллар. Да. И поэтому подсаживается человечество на это, на все. Да. Ну, плюс, конечно, деградация личности и элементарное управление этой личностью. Ну, то есть она превращается в тупую биомассу, которой куда ты вот захоти ее применить, опять же, на свои какие-то нужды. То есть мне кажется, абсолютно уверен, что можно посмотреть невероятное количество каких-то изречений людей, которые достигли очень многого из высших каких-то чинов там, или бизнеса каких-то кругов. Ну, или творческих людей. К сожалению, в творчестве поменьше. В творчестве все же там любят очень сильно сексуальные различные. Да, но, смотря, да, если мы говорим о поп-индустрии, да. это даже о ней говорить ну, не да, нужно. даже... А если мы говорим, например, о классической музыке, например, да, абсолютно. если мы поговорим, например, об оперном певце, да, так вот вспомним знаменитого Паваротти, который вообще что... не занимался сексом накануне или за несколько дней до того, чтобы петь. А почему? Если это так прекрасно, если это так человека улучшает, расслабляет, делает его там... Про это я говорю, почему он не... А потому что он не мог петь после этого. У него не было силы на это. Да. Если мы возьмем спортсменов, футболистов. Да. Те люди, которые действительно открыли, ну как сказать, и получили положительный опыт от воздержания, ну, мне кажется, не говорить об этом невозможно. Потому что, ну, реально, потому что потенциал сексуальной энергии, он не ограничен вообще. Это... Я говорю как человек, который как раз таки тоже испытывает этот реальный потенциал. И очень долгие, можно сказать, уже десятилетия не занимаюсь анонизмом. И реально испытываю только положительный опыт. Но проблема, и собрались мы здесь именно поговорить о том, что как раз таки большинство, к сожалению, просто огромная масса людей, даже моих знакомых, она подвержена вот этой пропаганде, и она считает совершенно обратно, что это полезно, как я уже сказал. Нет, во-первых, что это свобода. Что это свобода. Свобода на эту тему лялякать. Это вообще. Пропагандировать. Да, это тебя раскрепощает, что как? Это же часть нашей жизни. Чего нам стесняться? Нам не надо этого стесняться. Это зажимы, это вот все, это вот какая-то начинается вот, ну как сказать, оправдание вот этих вот, опять же, пороков. Ну то есть то, что ты хочешь сделать комфортно внутри своей души, которая на самом деле этому противит.
ей неприятно на самом деле это осознавать, что она... Ты пытаешься ее А ты обманывать. хочешь ее обмануть, ты хочешь постоянно придумать вот лишь бы что да это тебя раскрепостит, да это здоровье, да это на самом деле там и меня сексуально вообще раскрепощает и так далее, и так далее, и так далее. Расслабляет, вот это самое мое любимое, что уснуть не могу, у меня некоторые друзья говорят, ну вот уснуть просто не могу, я не могу вообще почувствовать расслабление вот ума, как говорится, не спустив 7. Ну, это же ни в какие ворота, я считаю, такие рассуждения. Это люди, которые настолько уже пропитались мало того этой пропагандой, так они уже завязли, как наркоманы. Уже Организм настолько перестроился, да, абсолютно, что он не способен испытать. Они захотят, ты даже ему скажи, друг, ну ты видишь, то есть им нужно серьезно так подолго воздерживаться, чтобы получить обратно, им нужно сначала восстановить свое тело, вернуться хотя бы, как говорится, к нулю, и только потом уже почувствовать. Поэтому это очень сложная история для мужчины, действительно слезть с этого, потому что, это как у наркомана, ты пройдешь очень большой период ломки, такой обратной стороны этого всего, чтобы получить в конечном итоге положительный опыт.